хозяйственных судов, мне попросил выступить и сказать, допустим, слово молодежи, я встал и сказал, вы знаете, с каждым годом все хуже и хуже. Я помню тот момент, когда я заходил в высший арбитражный суд, и я на судью смотрел, как на метро, он был бог. Что произошло потом? Произошла 2001 год, реформа 2001 года, которая э, отменила законодательную норму по которой все разъяснения высшего арбитражного суда были обязательны для применения всеми субъектами хозяйственными и судами. Еще лет пять по инерции эта судебная практика существовала, наработанная до 2001 года. В 2005 году приблизительно эта практика рухнула. И вот тут началось то, что происходит на сегодняшний день. Есть сторонники трехзвездной системы. Я могу сказать, у меня претензия к Верховному суду только одна. Я могу сказать это и обосновать таким образом. Если не будет оперативного реагирования на изменение законодательства с точки зрения правоприменения, у нас будут большие проблемы.